Подожгли костры. Мы ждали. Без сосисок уходят. Все, Аня пошла сушить кроссовки. Так, значит, шапка, куртка, термобелье надела. Да. Короче, мы едем на открытие пляжного сезона. Так, ну что ж, мы в Бинсе. Ну давай, расскажи, куда мы идем. Мы идем на праздник под названием Остер Фоя Майле. Он буквально переводится как пасхальная огненная миля. И это одновременно открытие пляжного сезона по всему Рюгену. Будут зажигать костры, будут жарить сосиски. Костры будут длиной в милю и идти вдоль берега. Интересно, как ты думаешь, немцы уже сегодня будут открывать пляжный сезон? Я думаю, что некоторые немцы открыли его еще месяц назад. Некоторые немцы его не закрывали, я думаю. Кстати, да. Вот уже людишки потихоньку идут к морю. Мы сначала сходим на мост, посмотрим, как это все со стороны выглядит. Ну что-то у меня с этой стороны не снимать. Потому что у меня тут зуба нет. Ставишь мне туда. Хорошо. Чтобы так, поняла, я когда улыбаюсь, так блеск. Так... Их уже зажгли. Мы поздно пришли, да? Ну ладно. Огненная миля уже началась. Они уже подожгли костры. На другой стороне тоже есть движения огненные, но не так кучно. В прошлом году мы ждали очень долго. И стемнело, и потом только они зажгли. А сейчас еще даже не стемнело, а он уже догорает. Смотри. Сезон Сейчас открываешь? Я буду пробовать море. Такой же, как и летом. Да? Да. Вот прошу обратить еще раз внимание. Мы уже в каком-то влоге об этом говорили, что вот эта качеля никогда не бывает свободна. Я 3 года здесь уже живу, я ни разу не видела ее свободно. Хоть бери, вот и ночью приезжай и катайся. Короче, мы с Аней раскрыли тайну, почему в прошлом году раньше зажгли костры. Аня, рассказывай. Дело в том, что Пасха в прошлом году была в конце марта, до перевода часов, и темнело раньше, поэтому они, в принципе, в такое же время зажигали костры, но тогда уже было темно. А в этом году мы думали, что тоже как бы с наступлением темноты они начнут это мероприятие, но нет, они придерживаются строго одного и того же времени, поэтому уже мы увидели это действие по свету. Вот эти штуки — задумка жителей Северной Германии. В Ростоке, на острове Рюген, в Штральзунде очень популярные вот такие. Ну, у них есть какое-то У название. них есть название, да, мы Допишешь здесь, потом. Здесь вот напишем. В общем, здесь очень удобно сидеть. Их можно разворачивать к солнцу, от солнца. Здесь вот такие вот штучки выдвигаются для ног. Это очень удобно для стаканов, для бутылок, для книг, для всего. Эта штука, по-моему, еще больше выдвигается. Ну, в данной модификации нет. Это устаревшая, Да, это устаревшая модификация. Мы очень хотели сосиски, но здесь очень большая очередь. Просто до самого берега. Без сосисок уходят. Лян, не делай этого, оно того не стоит. Там впереди идет какая-то странная делегация с барабанами. А, то есть это полноги у тебя? Сейчас и пятки будут. Молодец, поздравляю тебя. Я смотрела вдаль. Все, Аня пошла сушить кроссовки. Они еще
любят костры со времен Средневековья. Знают толк в кострах. Так, стоим в очереди за сосисками. Ну, это классика. Кстати, в Бинце каждый раз на всех вот таких вот праздниках продажей сосисок занимается пожарная служба. Фойерверк. Фойерверкерайн. Бинц. Но на самом деле у них повкуснее сосиски будут, чем в тех местах, где именно конкретно этим занимаются. Смотрите, какая красота, какая романтика.